так вот делаю. И чувствую привкус крови во рту. Хотя еще такого нет. Постоянно вот. Просто постоянно какой-то привкус крови во рту. Я еще кашлю постоянно. Рак. Не, а реально, у меня пару дней назад было, я вечером кашлю, такой, фу, блядь, в раковину. А у меня кровь. Я такой еще думаю, что за фигня. Реально. Так что вот вы смеетесь, а вдруг реально. Да это у меня началось вот как я переболел, не знаю, ну скорее всего короной получается. У меня все кашель не проходит уже почти 2 недели. Вот, реально. Я кашляю постоянно, еще у меня вот тут начинает болеть, кстати, в области легких. Реально. Блять. Так что я... Мы тебя не забудем. Спасибо, ребят. Подпишитесь на телеграм-канал только, пожалуйста. Подпишитесь на телеграм-канал. Сделай КТ. Бля, ребят, в Америке это стоит так, что проще, наверное, потерпеть.